поднялся шум. Свирелью полевой оглашено мое уединение, и с образом любовницы дорогой последнее слетело сновиденье. С небес уже скатилась ночь и тень, взошла заря, блистает бледный день, а вкруг меня глухое запустенье. Уж нет ее, я был у берегов, где милая ходила в вечер ясный, на берегу, на зелени лугов, я не нашел чуть видимых следов, оставленных ногой ее прекрасной. Задумчиво, бродя в глуши лесов, произносил я имя несравненный. Я звал ее, и глаз уединенный пустых долин позвал ее вдали. К ручью пришел, мечтами привлеченный, его струи медлительно текли, не трепетал в них образ незабвенный. Уж нет ее. До сладостной весны простился я с блаженством и с душою. Уж осени холодную рукою главы берез и лип обнажены. Она шумит в дубравах опустелых, там день и ночь кружится желтый лист, стоит туман на волнах охладелых, и слышится мгновенный ветра свист. Поля, холмы, знакомые дубравы, хранители священной тишины, свидетели моей тоски, забавы, забыты вы до сладостной весны. Это было стихотворение Александра Пушкина «Осеннее утро», написанное в 1816 году.